Всем большой привет! Сегодня готовлю очень простой, вкусный, а самое главное недорогой гарнир, который подойдет к любому мясному или рыбному блюду. Разогреваем сковороду и вливаем растительное масло. Обжариваем мелко нарезанный лук. И морковь, натертую на крупной терке. У меня замороженная. В отдельную сковороду вливаем растительное масло и выкладываем рис, который я заранее отварила до готовности, в подсоленной воде. Сверху вбиваем 4 яйца. Немного их подсаливаем и добавляем обжаренные овощи. Все хорошо перемешиваем и жарим буквально пару минут до готовности яиц. Это очень вкусно, и такой гарнир можно подать к любому мясному или рыбному блюду. Всем рекомендую приготовить такое блюдо. Ну а я, как всегда, буду ждать от вас отзыв у себя в комментариях. Обязательно напишите. Спасибо, что были со мной. Приятного всем аппетита. Подписывайтесь на мой канал. Ну и всем пока-пока.